Ну что ж, здрасте вам. Давненько я ничего не записывал, давненько я ничего не вылаживал, давненько я ничего не строил. Пока не было настроения, пока был в поездках, пока был в разъездах, пока то, пока сё. Короче, все вот так вот до кучи, и не было времени ни на работу, да и желания особого не было. Сейчас мы находимся на объекте. Объект вот такого вот плана, вот такого вот типа. Это домик. Примерно его квадратура, наверное, 6 на 6. Где-то так. И прям в центре, вот там, будем делать каминопечь 3,5 на 3,5 кирпича. Каминопечь будет с плитой для комфорки, которая будет закрываться такой небольшой дверцей. Ну, сделаем так, как делали в печах малютка, чтобы это было якобы и духовка, и плита одним махом. Сейчас задача какова? Первоначальная задача. Это мы выставили все диагонали по самой печи, плюс подбивали размеры от стены, чтобы было прям четко в центре, чтобы она не была по отношению к пространству и к дому как-то перекручена. Данную печь мы будем делать из витебского кирпича с добавлением шоколадного. Шоколадный кирпич, по-моему, Кирово-Чепецкий. По-моему, да. Но могу ошибаться, ладно, это не столь страшно. Поэтому, как вы видите, первый ряд отбит, углы уже зарезаются. Это и будет наш основной портал, скажем так. И основной размер. Вот от него мы будем плясать. Все уже выставлено, смесь замешана. Какая смесь? Та, которая нам нравится, ту, которую мы используем уже долгое время. Как она называется, я говорить не буду. За бесплатно я никому рекламу делать однозначно не собираюсь и не буду. Поэтому первоначальная задача — это выложить первый ряд, чтобы все было четко по диагоналям, чтобы все было четко по размеру. Здесь залита бетонная хорошая плита, хорошее основание, плюс под самой печью сделано еще одно основание бетонное, чтобы печка стояла крепенько. Поэтому мы начинаем, вы завариваете чай, кофе. Кто еще не знает, всем привет, вы на канале Печки-лавочки. Это именно те печки-лавочки, которые занимаются кладкой печей, барбекю, всевозможных конструкций, связанных с огнем, кирпичом и камнем. Так что всем хорошего просмотра, меня зовут Артем, мы поехали, вы вместе с нами, всем мира и добра, давайте вперед! Как видите, два ряда уже выложены. Внутри обычный бутератный кирпич, как я и говорил. Сейчас на этом ряду мы уже сошлись к нашему размеру печи 88,5 на 88,5. Такой ее размер, в принципе, и будет дальше по всему периметру. Такой высоты она и ширины она и будет. Сейчас готовятся стартовые элементы на каждый угол, потому что в дальнейшем углы будут радиусные, поэтому необходимо сделать переходные элементы, ну, так называемые капли. Не знаю, кто их так назвал, но вот так они называются, капельки. Поэтому сейчас готовятся стартовые элементы, выставляем их, опять же подгоняем чистый размер, чтобы четко все было. Проверка еще одна диагонали, хотя это бесполезно уже проверять их. Диагонали здесь все нормально уже выстрелены. И все, начинается
именно массив печи. На следующем ряду из красного кирпича уже будет ставиться поддувальная дверца. Поэтому все буду показывать, рассказывать, а вы смотрите, учите, запоминайте. Для того, чтобы было более-менее понятно, буду показывать так. Так, видите, если брать с самого низа, раз, два, три, четвертый ряд печи. На этом ряду мы, как я уже говорил, поставили капельки. Дальше выводим уже полностью каркас нашей печки. Внутрянку мы заложили. И вот где уровень зольника, мы кирпичи ложим в длину. Для того, чтобы в дальнейшем было проще вычищать золу, ничего не цеплялось. То есть пускай лучше будут такие вот длинные швы, которые в принципе можно не забивать. Они забьются потом сажей, золой, всем чем угодно, и все будет там хорошо с ними, понимаете. Многие требуют, чтобы пускай у меня будет забито. Ну, забито так забито, ладно. Ну, в большей степени мы не забиваем. В данной ситуации поддувальная дверь стала в короб. Сейчас обвязка внешнего ряда. По сути, сейчас просто поднимать еще 2 ряда до момента перекрытия зольной двери. Как делается зольник, я покажу. Но пока что необходимо просто все это вот выложить по периметру. Как делается, заводится вообще угол и почему в принципе все горизонтальные швы у меня одинаковой толщины. Я пользуюсь вот таким вот лазерным уровнем. Под ним у меня площадка из кирпича. Для чего эта площадка нужна? Эта площадка вместе с толщиной самой подошвы уровня задает для нас необходимую высоту. В нашем случае мы подогнали площадку так, чтобы шов составлял 3 миллиметра. Включили уровень, нанесли раствор, взяли кирпичину, укладываем. Наша задача какова? Продавить кирпич до той поры, пока лазерный луч не появится именно по верхней кромке. Как только луч появился по верхней кромке, это говорит о том, что все, в принципе, кирпич посажен. Опять же, за счет того, что как бы мы не хотели или как бы вы не хотели, но кирпич имеет разную толщину. Где-то 6,5, где-то 6,2. Исходя из этого, мы каждый раз, либо каждый новый угол заводим с разных точек, для того, чтобы это не было всегда в одной и той же плоскости. Потому что если здесь 6,3, а там 6,5, то вот здесь горизонтальный шов уже будет толще, чем там. Вот такие вот, кажется, маленькие нюансики, но они присутствуют. Поэтому каждый раз завязываем кирпич, завязываем угол с разного угла печи. Это позволяет в большей степени минимизировать хотя бы зрительно то, что отличаются сильно швы. В среднем они одинаковые. 3 до 3 миллиметров. И этих показателей мы стараемся придерживаться. Да что ж ты, бляха. Так, очередное включение. Расскажу, на каком этапе мы остановились и что мы в принципе делали, и для чего это делали, и как делали, расскажу. Смотрите, сама по себе печка приобрела вот такой вот вид, начинает приобретать. Уже установили поддувальную, установили топочную дверь, сделали небольшой такой карнизик под топочной дверцей.
который выполняет чисто декоративную роль для того, чтобы спрятать эту пустоту. Потому что когда здесь просто ровная стенка, мне это не особо нравится. Дальше мы сейчас будем заниматься футировкой топливника. Здесь кирпичи уложены в перевязку нижним швам. Оставили посадочное для колосника 250 на 190. Колосник, как я и говорил, видите, он должен быть в запас на каждую сторону, для того, чтобы мог спокойно расширяться. При нагреве не толкал боковые кирпичи. Эти швы я не вижу никакого смысла забивать. Они забьются золой и пеплом и будут служить как такой компенсационный зазор на расширение. То бишь ничего не будет опять же давить друг на друга. По передней части оставили продув для воздуха, чтобы отбивал от стекла. Теперь по футировке. Видите, футировка делается с запасом, хотя бы в полсантиметра по каждой стороне. Это необходимо, это нужно для того, чтобы шамотное ядро, сама футировка, не раздвигала вашу кладку. Потому что шамот будет на себя брать первую температуру, ему будет очень горячо, ему будет очень классно, и он будет раздвигаться во все стороны, как сумасшедший. Наша задача сейчас выложить по периметру до уровня верха топочной двери футировку. Первый ряд футировки, мы используем Ша-8 кирпич. Первый ряд делается, видите, на глину, для того, чтобы минимизировать все возможные зазоры и выровнять кирпич в хорошую плоскость. Для чего это делается? Потому что сам топливник, он идет с небольшим наклоном вверх к этой стенке. То бишь от дверцы к этой стенке он идет немножко вверх с подъемом. Так делать надо, поэтому мы так и делаем. Поэтому наша задача все это сейчас зафутировать. По лицевой стороне базальт в 2 слоя, чтобы сюда ничего не давило. Там, раньше я использовал картон, я просто показывал вам, что можно поставить картон и сохранится зазор. Сейчас это не делаю, потому что я могу и так ложить довольно чисто, и туда не будет ничего залетать, попадать. Поэтому как только я сделаю футировку, дойдем до уровня уже укладки плиты, потому что здесь будет лежать плита на 2 конфорки. Дальше покажу, когда подойдем к плите. Так, смотрите, такой промежуточный этап того, что происходит. Как видите, с футировкой мы почти закончили. Это будет последний ряд футировки, и сюда будет добор по 2 сантиметра, для того, чтобы выровнять площадку для установки плиты. Плита выше топочной на 8 сантиметров будет, для того, чтобы огонь ударял сейчас сюда, подворачивался вперед. Сейчас сделаем вот такой карниз, двойной выпуск такой. Это будет как карниз, как каминная полка. Спереди она еще раз так вот покажу. Поэтому сейчас заканчиваем карниз и переходим дальше уже к дальнейшей футировке. Для того, чтобы этот вот кирпич сохранить, чтобы он не перегревался, видите, прокладываем базальт по всей длине, чтобы на него не хлестал огонь. Даже через красный кирпич, чтобы не было сильно большого прогрева. Именно поэтому, видите, зазор оставляем и пролаживаем базальтом. Вот такой видон. Опа! Вид изнутри. Установили уже перемычку. Перемычка собрана на шпильке, которая останется на плиту. Здесь у нас плита, пока закрыли ее. Поставили 2 рассечки, то бишь мы этот один канал разделяем на 3. Для того, чтобы эти вот перегородки собирали в себе температуру и потом отдавали ее, скажем так, в окружающее пространство. Эти перегородки, они так называемые аккумуляторы. Именно поэтому называются, они аккумулируют тепло, держат в себе и потом потихоньку отдают наружу. Потому что если оставить один такой большой канал, огонь будет через него хлестать просто как сумасшедший. И стенки будут очень слабо прогреваться. Тем более, видите, эти вот нижние, они сделаны из шамотного кирпича. Шамотный кирпич сделанный под клин. Сейчас, наверное, у кого-то возникнет вопрос, для чего эти отверстия. Не обращайте внимания. Это когда изготавливали перекрытие. Вот это. Это так называемый брак. То, что не подходило, то, что лопалось, отщелкивалось. Поэтому его сейчас будем и использовать. Вот так.
Так, давайте покажу, что наворотил и почему именно так наворотил. Сама печка получилась прям большая, она сейчас будет закрываться двумя рядами. Но это не самое интересное. Самое интересное это вот здесь. И почему показываю именно вот эти ряды? Потому что нижние ряды, в принципе, в каминопечах такого вида мы делаем одинаковые. 3 подъемных, 3 опускных, все через колпак, через 3 подвертки поднимается вверх по задней стенке и входит в дымоход. Но здесь нам мешает одна стропила, которая в аккурат вот здесь. И вторая, точнее даже не стропила, а брусы. Они нам мешают, и мы не можем пройти дымоходом. Поэтому мы делаем вот такой вот обводной канал. И вот здесь у нас будет выходить дымоход, чтобы он попал в аккурат между вот этими балками. Для дымохода, чтобы можно было прочистить сам дымоход и этот канал, поставлена еще одна прочистная. Вот у нас здесь есть. А внутреннюю часть ту вы можете посмотреть в других роликах именно про такие каминопечи. Либо покажу где-нибудь еще именно внутреннюю схему. Да и так должно быть понятно, господи. Поэтому наша задача сейчас все вот это вот пространство опять перекрыть. Сейчас выставляем карнизные кирпичи, перекрываем все это пространство в 2 ряда. Обязательно в 2 ряда перекрывается. И выход на дымоход. Поэтому здесь больше именно по конструктиву этой печи показывать и рассказывать нечего. Уже следующее включение будет, когда она будет полностью вымыта. Когда будем ее разжигать, вот тогда уже я покажу вам ее полностью еще раз, уже в красивом виде, хорошем. А сейчас пока, да, такая страшненькая, черненькая, замазанная. Ну, всяк бывает на войне, кого лясни, кого и нет. То же самое у нас. Пошла жатва? Да, пошла. Итак, всем здрасте. Печки-лавочки закончили очередной объект. Это каминопечь. Каминопечь с плитой на 2 конфорки. Сейчас по кругу покажем, заодно буду рассказывать, что в ней есть. Давай, начинаем. Вот так. Многие спрашивали, как сюда вообще воткнуть, возможно, конфорку, а еще 2. Да, она вставляется, но подрезается с каждой стороны по 2 сантиметра, для того, чтобы четко туда войти. Само помещение для плиты не видно, видно. Короче, она там, света здесь нету. Сейчас покажем с светом, потому что уже поздно сдаем на скоряках. Вот такая вот. Там же есть и прочистная для вытяжки пара, которую мы обычно ставим. Здесь собрано на шпильке. Поэтому обрезается плита с каждой стороны по 2 сантиметра и все. И хорошо вставляется. Здесь сделано как духовочка, поэтому можно закрыть и что-то там тушить. Кидай свет, пошли дальше. В печи есть 2 прочистки для 2 каналов, для 2 колпаков. Первый колпак, оборот, второй колпак. Но вторую прочистную мы поставили еще для того, чтобы, поскольку я уже объяснял в комментариях и в стриме, нам необходимо было сместить дымоход так, чтобы мы прошли четко между стропил, между брусьев. Поэтому в стандартном варианте ставить по левой, правой, задней либо передней стороне дымоход не получилось. Именно поэтому мы сделали обводной канал вокруг всей печи. Тем самым, в принципе, мы сделали с одной стороны еще и лучше, поскольку вся верхняя часть будет забирать на себя еще температуру. То бишь, чем больше в печи кирпича, чем больше кирпича прогревается, тем дольше она потом будет остывать. Ну и прямой дымоход. Задвижку мы здесь установили именно на 2-м этаже. Ее отсюда не будет видно, но она на 2-м этаже. Для того, чтобы температура в дымоходе также сохранялась и отдавалась в комнате. Сейчас наша задача растопить данную гаргару. Как в идеале растапливать? Я уже говорил, что бывают сырые дрова, бывает сырая погода. Все возможные сырые факторы. И первая влага в любом случае хочет осесть на стекле. Как от этого избавиться? То, что сейчас дым, это ничего страшного, сырая как сволочь. Сейчас она свое найдет. Для того, чтобы первый дым не оседал на стекле, делаем просто вот так. Даем вот здесь вот засос воздуха.
для того, чтобы отбивало от стекла. Потому что если закрыть, сразу же сырость будет садиться на стекло. А это сырость, потом это сажа, потом это стекло нужно мыть. Поэтому в идеале при растопке вот так открыли и вот так просто оставили, чтобы воздух засосался отсюда. То есть оно уже будет отбивать, и уже будет попроще, получше и полегче. Дадим ей хорошую целую тягу, чтобы она разгорелась, потому что времени катастрофически мало. Это нормально. Сейчас он там сейчас пробьет свое. Все, огонь разгорелся. Здесь можно закрыть. Здесь на тяге пускай раздувается. Для такой печи я не единожды говорил, делать такую большую тягу для показухи, что какая у меня хорошая тяга, что дрова поднимаются, нет никакого смысла. Самое идеальное горение — это закрыто поддувало, и вы отрегулировали только за счет жалюзи. Должно быть обычное, простое, такое спокойненькое горение дров. Это самое лучшее. Вот про эту вот сырость я и говорю. Потому что и печка сырая, поэтому сделали вот так, приоткрыли, оп, сразу же все усосалось. Чтобы первая влага ушла вверх. Но дальше оно будет получше. Единственное, что да, когда дрова сырые, в любом случае будет так вот сажа, ой, не сажа, а влага осаживаться. Но когда уже там разгорится, когда там хорошая температура, тогда вот этого можно не переживать, страдать не будете. Внешний вид печи вы видите, какой получился. Тут уж вам комментировать, вам смотреть, насколько она хороша, насколько она красива, некрасива. Надеюсь, заказчики, которые за кадром стоят, им нравится. Очень. Очень Спасибо нравится. большое. Спасибо и вам, что вы выбрали, в принципе, нас. Надеюсь, кроме срача, мы вам плохого ничего это все нормально. не сделали. Но срач в любом случае есть, как бы вы ни хотели. При разборе даже печи куча срача, а при сдаче в любом случае вся печка зачищается. Вся шелуха сыплется на пол. Ну, по-другому никак. Так что все, печка наша горит. Огонь плавненько в плиту бьет как положено. Напрямую, причем бьет в плиту, от плиты отворачивается вверх, проходит по двум каналам, поднимается в дымоход. Я вас поздравляю официально с вашей печью. Если вас снимать нельзя, значит нельзя. Принимайте, радуйтесь, смотрите, грейтесь. На данной хорошей ноте всем еще раз огромное спасибо. С вами Печки-лавочки, Осипович, Беларусь, Артем, бригада. Они не любят, что называю их имена, поэтому вам всем огромное спасибо, ребята. Всем мира и добра, до новых встреч. Встретимся в комментариях и на новой печке.